яркий. отдыхай на створ а, Я не знаю, это, наверное, внутренние какие-то состояния. Обязательно нужно что-то пережить. Обязательно должно что-то случиться в жизни, чтобы, чтобы написать какую-то песню. Вот. Ну, так судьба как-то идет у меня плавно, что подкидываю мне какие-то события, приятные или неприятные, и получаются классные песни. И также с картинами. Я, допустим, вижу что-то во сне, и это переношу на картину. Проще собой не Мечтаю, мечтаю, мечтаю наверное о том чтобы чтобы планка повышалась и чтобы больше больше я как-то как-то набирался какого-то опыта ума mm. и, и и чтобы появлялись в жизни мои мои люди которые помогали мне как-то тоже приносить какие-то каски в мою жизнь, вот, Но на самом деле э, э, не знаю даже как, не могу назвать точно свою мечту, главное просто жить и продолжать, и чтобы как громкость увеличилась с каждым разом, то есть если э, там пять палочек громкости, если у меня там одна или две сейчас, я хочу, чтобы это увеличилось до пяти и дальше, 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 чтобы было громче, громче, громче и здоровее моя жизнь. Еще в твоем рецепте используется дайкон. Uh -huh. Что это за ингредиент? Это китайский редис. А, вот, он замачивается в воде со льдом и теряет эту горечь свою и приобретает там хороший цвет и тоже пойдет в ролл. разворачиваем ролл, придаем ему форму. Потом мы берем руколу. И делаем для нашего рола панировку. І нашу. А ти коли готуєш вдома, коли ви там разом із друзями, ви серверуєте як справжні японці ці роли, чи є так? Знаєте, я естет і гурман, і поэтому у меня есть посуда спеціальна, китайська для всего этого, то есть повний набор. Все, все, и палочки, и все, все, что нужно для суши ну, дома. Выкладываем на тарелку имбирь, это маринованный имбирь. И горчица в Наші роли вже готові, до нас вже йде Сергій, тому зараз зможемо їх скуштувати та оцінити вміння шеф-кухаря кухне харакани. Дуже апетитно виглядають. Важко, ти... важко було відтворити страву за рецептом Бориса Афеля. Ні, в принципі, как бы, не, так, не так не сложно. дуже такі приємні, легкі і сукорисний. Дякуємо вам, будемо зараз скуштувати. Пробуйте, Тебе такие получается, когда ты готовишь дома с друзьями? А, ну, трошечки не такие. <реш> Чуть-чуть по-хулигански получаются, но тоже красиво. Я зараз Они очень красиво сделаны. Угу. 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 Я так поняла, что твоими жестами тебе очень понравилось. Угу. Мне тоже. Дякую тобі за участь у нашій програмі. Радий нас і надалі своїми піснями. Бажаємо тобі творчих успіхів. Ще в кухар ресторану Маракана. Дякуємо за чудово відтворені вегетаріанські роли за рецептом Бориса Апреля. З вами прощаємося, але до наступної суботи це був смак успіху з Катериною Махоніч. Бажаємо вам гарного дня та солодкого тижня.